Здравствуйте, мои дорогие подписчики, гости и зрители моего канала. Я рада поприветствовать вас на канале Польза ТВ. Всего лишь 1 стакан в день этого напитка, и моя печень снова как 20 лет. Этот напиток замечательно чистит печень, выводит шлаки, токсины, а также обладает большим количеством положительных свойств. В частности, нормализует обменные процессы в организме, оказывает противовоспалительное, мочегонное, болеутоляющее и желчегонное действие. Настой из этой травы я использую как вспомогательное при желудочно-кишечных заболеваниях. Этот напиток тонизирует организм, способствует восстановлению после болезней, а также помогает бороться с бессонницей, помогает успокаивать организм. Если нервы поднялись, нервы шалят, выпиваю всего лишь стакан и становится гораздо спокойнее. Средство натуральное, очень помогает мне переносить стресс. Также настой этой травы помогает замедлить старение организма, улучшает состояние кожи, укрепляет сердечно-сосудистую систему, поддерживает здоровье глаз. Также пью этот напиток, когда у меня болят суставы, потому что этот настой, он обладает болеутоляющим действием. Делается очень легко и просто. Чайную ложку травы зверобой заливаю стаканом кипятка, даю настояться 1 час, пока не остынет, и выпиваю натощак за час до еды. Будьте здоровы, не болейте.